Специальная комиссия Минпромторга прибыла в Иркутск и приступила к осмотру места крушения Ан-12. Именно она, а не Межгосударственный авиационный комитет, займется расследованием причин катастрофы. Иркутская область сегодня скорбит по погибшим членам экипажа. В регионе приспущены государственные флаги. Также местные власти отменили все новогодние мероприятия. Исключение сделали только для детских представлений. Трагедия произошла в четверг вечером. Ан-12 заходил на посадку на аэродром Иркутского авиазавода и упал на склады местной войсковой части. 9 человек, которые находились на борту, погибли. Власти уже пообещали выделить их семьям по 1 000 000 рублей.